Серйозно, вони там симоньян в ефірах, точніше, не симоньян, а її груди в ефірах обговорюють російські люди. І вона не може визначитись, вона за своє декольте чи проти? У неї вже обостріння вісельники міріщаться заграничне. У Соловйова тексти неприлічні, зрачки бігають, і що ні дух Жириновського визивають, іншопланетян теж навіть в шоці. І що міст в небезпеці теж і українська армія дулі здається, але їй здається. Ще вони мало не побились, когда не договорились, з какого возраста плодиться росіянам. А нам следить за всім этим очень странним. приходится. Мене звуть Олена Центила. Погнали. У них в ефірах тільки й тем, що про Україну німці Петріот дають росіянці всюду ждуть. Етат мост, ну і штупад хвост атлічно не давали. Щоправда, вони якось нечітко цю фразу артикулюють оцією своєю щелепою російською. Враг сільон, безусловно, Вот говорять, що он ослаб, і. вся та помощь, которая отсутствует американская, она э, значительно сказывается на боевом потенциале. Вы знаете, сражаются. У нас противник достойный. Нельзя вредно готовиться к тому, что враг... Подагнет колені назад и все прекратіть сопротивление. Нет, эти люди будуть бідся до конца. А нам надо победить. Побродить, усы побрить, вот это вам надо. а победить, перемагати тут є кому, і вас то не стосується. Победители Лемамкіне достойне того, що калашматить. Дякую, моя армія. Що стоїте, що бороните, що відбуваєте, що своїх не бачите. Поки ми тут дякую. Кюари реквізити для подяки у вигляді реб, от і нижче у коментах для 110-ї. Ви в курсі, вони теж, що ми зможемо скоро серйозно. Ну і традиційні свідчення для ага. Ало, гага, ви там записуєте? Бо ми так ретельно і побуквено ці навіть не приховують, але ми, ми поховаємо і цих, і плани їх. Безусловно, конечно, Харьков ⁇ это крепость, это э, производственная вся территория, которая превращена будет в опорные пункты. Но кто сказал, что мы будем э, в лобовую брать Харьков? А потом, у нас есть еще и Одесса впереди, у нас есть и Запорожье, и Херсон. Мы везде можем действовать. Ха-ха-ха-ха-ха-ха, высунули петуха из курятника, чтобы что? Чтобы вам традиционную конфигурацию из трех пальцев скрутили. Ну, чи добыть и тех, кого еще из ваших не добыли. Действовать можете, правда. Действие раз, вытаскивайте из колоды жестов доброй воли тот, который оптимально сохранит лицо бункерной моли. Рекомендацию ваших дей можете прочитать в комментариях. Наші зрителі щедри, совєти, коменти, привєти, все-все-все шльом за поребрик в неограниченому количестві. Ви в курсі. От вас совета нам приєтно. І Ютуб, що, віроятно, менше буде блочить нас за то, що бесим їх. А бєсити будемо довго, ретельно і зі смаком. Давно не обуло, але от уже є. Заупокійна. Мостова. Мосту покина, нате, трымайте Скобеева» претворила песнь погребальную на минуту новостей научно-технического прогресса. Британский таблоид The Sun пишет, что Украина, оказывается, хочет уничтожить Крымский мост в середине июля, то есть примерно через 100 дней. среди в который ведут британские эксперты, адские дождь из ракет Storm Shadow и Scalp, из морских беспилотников и использования самолетов F-16, которых у Киева пока нет. Кто его знает, сто дней или нет, но что скоро, и это серьезно, сомнений ноль. А что там пропаганда, Оль? Под микроскопом Ольги лазерные разработки. Правда, этого оружия у Британии пока нет, и появится оно на военных кораблях, ориентировочно к 27-му году. Те технология называется Dragon Fire. Луч движется со скоростью света. Правда, пока непонятно, насколько оно дальнобойное, но в Лондоне уже хвастают, что лазерный удар мгновенно превращает поверхность в плазму температурой 3000 градусов и способен поражать в теории даже баллистические ракеты. И нету пропаганды ответа на британские ракеты. Не на британские тоже нет, это а же история с инших газет. Что правда, у них там наблюдается газетный дефицит, а уже журнальный, аудио и визуальный тоже. Такие же було. Готуйтесь сладнадцы, шкарпетки, дроту и табуретки примачи суби, товарищи, перебречани. За вашими уже выехала специальная комиссия. Вылучать будуть. Так Как было при Советском Союзе во время Великой Отечественной войны. Потому что у нас сейчас третья Великая Отечественная война начинается. Тогда, если вы помните, во вторую Великую Отечественную войну 1941-1945 года у граждан занимали даже приемники. У всех. Да. При этом изымали, заметим, и в Англии, и в США, и в Германии, во всех воюющих странах, чтобы вражеская пропаганда свободно по мозгам не гуляла. То есть, вообще говоря, да, придется идти на экстраординарные меры, потому что война это экстраординарное состояние общества. Екстраординарні ви наші, так і скажіть, що до стобіса бабла на пропаганду витратили. От тепер, хоч приймачі, ну чи що там на брухт здасте? Воно толку, звісно, ніякого, але так, щоб стало зрозуміло. В прогнози пограємо. Ваш прогноз, панове, коли в лаптістані все знову залізним. Завісять і вилучить усе, що бісить. Окремо цікавить доля джинсів, айфонів і помад. Прогнозировать і рад, но ставосвіта не получается. Жириновські так старається, що в кремльовській ефіри. все равно, все равно он прорывается. Просила же выкликать до них в санитарию студию, а вы ну, не покликали. Теперь сами виноваты. Они выкликают дух Жириновского. Конечно, Владимир Вольфович, царство ему небесное, является подтверждением того, что не все еще известно науке, а если что-то неизвестно науке, это совершенно не значит, что этого нет. Выгидный Жириновский. Они там давно представленных неспроста любят. Неспроста. Им же навешать можно слов, которые они не говорили от хребта и до хвоста. И они навешают. Злепили с жирика, клоуна провидца Только от про выбухи бабахи ФСБшниками влаштовані его згадують не часто, чомусь. А мы вот вспомнили, откопали в аналах истории, когда ФСБ сообщила о взрыве многоэтажки за три дня до этого взрыва. Ой. Игорь Николаевич, вы нам в понедельник сказали, что дом Болгодонский взорван за три дня до взрыва. Это же можно как провокацию расценивать, если Государственная Дума знает, что дом уже взорван якобы в понедельник, а его взрывают в четверг. Кто за то, чтобы лишить Владимира Вольфовича Жириновского слова на месяц, прошу проголосовать. Ну и пошла голосовать вся кремлевская их рать. Ну а что его робить? Ихний план – спать, жрать и медленно, но уверенно катиться в тар-тарары. До речи, от уже и воны. В прямом сенсе. Да разверзнет земля. Да пожалуйста середина поля и тут кусок поля в шахту ушел просто Это на 20 -й. глубина там даже смотреть страшно ну короче не видно какая там глубина да у вас там в ростовской области уже земля из-под ног идет бо пекло на зов не вырывается и все у вас тільки только начинается вы стрим голов летите у пекло нас об этом предупреждали, притом в этой студии. Точно. Владимир Вольфович Жириновский. А о том, что дорожная разметка среди поля будет, тоже предупреждал? Серьезно? Дуя, значит, такая по полям, да по лесам, красота. И разметка в поле начинается. А какая красота, ну посмотрите. Ля какая красота, ну вот только гляньте, а. Это э, прямой намек, видимо, что по дороге не езди, езди по полю. Да не, это прямой намек, что бабла отмылы эгэгэй, ну, как тратить пошли, так еще не вернулись с полей. Вот мы считаем, они а долбанулись, а они вполне серьезно. Вот таких вот персонажей в мир упускают, еще и говорить им позволяют. Не надо детей учить предохраняться, детей надо учить целомудрию до брака, так, и по да. крайней мере до 18 лет. Подождите, вы немножко, по-моему, отвлеклись от линии партии, у вас дырка тоже. Значит, нам надо, чтобы мы размножались. Не значит, как вы, значит, Виталий Валентинович, нам нужны новые люди, новые да. граждане России. Какое целомудрие? Вы что говорите мне? Нет, нет, нет. Вам не послышалось. Да, это главный телек их страны. Да, это они вслух. И вот эти выражения и размножались. Размножались. И про линию партии тоже. Линия партии ныне с бурятами. Оланив разводить. точнее разводить тех, кто разводит Оланив. Что про них, тех, кто Оланив разводит, турбуется той, кто разводит всю Украину. Путину дали мобилу. Съеднали по старинке, чтобы не шокировать глубинку. Слышите нас? Слышу, слышу. Это кто? Все свои. Из Кремля с вами. Ваши друзья из Кремля. Хорошо, хорошо. Мы вас все вместе поздравляем и с юбилеем, э, с золотой свадьбой. И вас, и э, Зою Игрумовну, всю вашу семью большую. Желаем вам всего самого доброго, успехов. Для меня очень символично, очень важно поговорить с людьми, которые находятся далеко-далеко в Арктике и занимаются этим добрым и светлым делом разводят. оленей. Да, уже олени разводить дело благородное. Не то, что страну, страны. Дідра зводіли, думають, що заводіли все що а все не то, а все не то навіть пропаганду молі акуратненько так, але визнають, що їм лапшають, розвішують, наче оленя зерна від плевел, тим более з нинішнім уровнем. Прошу прощення, да поки що образование очень тяжело. бы вот, вот некоторые этим и пользуются, пользуються под під монастир этом всіх нас. Про монастирі їхні буде за півтори хвилини, а поки признак дурачини. И не смешно ни крапли. Вот вы знали, что либералы – это небезпечно Для мовы российской. А? А все чему? Через секс. Здрасте, пожалуйста. Телебатл Можно или нет россиянцам размножаться? Там Госдума сломалась. Депутаты прям требуют больше, чаще и раньше. Но чтобы без секса. Если мы детей, детям поощряем сексуальную распущенность в школьном возрасте, по статистике из них получается кто? Кто? Либералки? Да вы же Э тя... Это нельзя говорить слово. Нельзя, да? Не -не, нельзя, нельзя. Про форсетки нельзя? А вот это слово запретили, потому <cu> что вот сам Гори, я был очень удивлен, нельзя говорить. да что ж, такое это? По милый бог, в конце А где нам с По-русски запретят разговаривать. Нет, беритесь там, как. В детстве занимался сексом. Если бы на меня это, вам бы краще иншим забронили. Одним увзник завязали, другим заклеили, заштопали, ну, чтобы не размножались, во избежание, так сказать. А с молвы в унос Смешно. Люди, которые не могут без слова «хрен» страдают от чистоте русской речи. Вы же идиоты. Или вам на ваших языках сказать, чтобы было понятнее? На защиту русской всей, всего и вся полной груди выступает правильно. Угадали. Будьте все счастливы, богаты, сыты, отстаивайте интересы своих стран. Нас оставьте в покое нас и нашу Украину. Оставьте в покое. Забудьте об этом. И это будет для нас замечательный итог. Женщина, итог для вас персонально, коллективно пропагандистов, коллективно под Кремлевской и тотально русско-федеративно будет совершенно иной. Вам доведеться долго и детально дивитися на наследки своего внеску у те, что происходит в моей стране. Учить на память имена погибших всех. Преклоняться перед теми, кто отстаивает украинскую землю от российской навали. На память. Перед усіма, перед кожним скоро. Серйозно Не вчу на пам'ять, але збираю в окрему папку все, що вони там наговорили і ще наговорять, аби потім вважати за чисте сердічне признання і не напрягатися особа. В судах Серйозніше, ніж серйозно. Так от Асіманян Вспомнила і перечислила Шекспіра Набокова, Цвітаєву, німного правителей, чуточок театра, даби здаватися максимально культурно, рафіновано, освіченою і обізнаною, і все одно скатилась в собственний ліфт. Мы все страшно порочные люди. У нас у всех бесконечные пороки. У меня, знаешь, какой порок? Я использую в твоих эфирах, очевидно, я использую сексуализированный образ. Им вот декольте не нравится. Вот чому Шекспир, Украина и декольте? Что вам подобается в Маргарите? Напишите в комментариях, вы на открытие зарубить женщине приятное, а то мелет непонятное. Мне же все равно в конце концов о чем петь. И вот этот могильный холод, возможно, совершенной ошибки, накрывает его, и сразу он представляет себе виселицы. Психотерапия. Слева висит Соловьев, справа висит Симонян, а по центру даже страшно, кто в его сладостных мечтах висит, его отпускает. Это Симонян о тех, кто уехал, хотел рассказать. Вот это и есть наша элита. Они те выруси, понауехавшие самовыгнанцы, как их еще назвать, у которых случилось обострение сейчас, на этой неделе, ну потому что весна, весной всегда актуализируется ностальгия. Хотела показать обострение у тех, кто уехал, но по ходу показала, что это ее кукуха отъехала далеко, надолго и безвозвратно. Ибо такое, кто где висит кукуха обладатели, придумать могут вряд ли. Или. Никаких или. Зате повне шпілі вілі, чи їх дві, Симонян, чи три, чи як той діагноз зветься, але їй усе наймається. Вона пристойна жінка чи сексі пексі І окремо знову про сукні свої за 100 тисяч мільйонів. Угу. Китайські дешеві підробки не так гріють боки. І все інше теж. Нікак не можуть определитися Марго: а на таво і Лісів. Претензія, значить, в этом. І наступна претензія а, в тому, що у мене. вульгарный сексуализированный образ. Я тоже носила вот такие вот рубашечки-распашоночки, чтобы прятать пузо, прятать лишние подбородки. Но потом я похудела, и можно уже пользоваться сексуализированным образом. Прискорбно очень, что нет такой одежды, дабы не пузо прятать, а глупости, скудоумие и слабодушие тоже. Ну что ж, я как Раина, так и героиня. Кадылом трахнуть и ладаном притрушены, але в зомбоящиках и далее агитацию ведут за попив, які там жуть. Жуть, что творят. Более того, они там говорят, что так и надо. Как у них, например, вот так, помните? Меньше тратьте на себя. На ногти свои тратьте меньше. На волосню свою тратьте меньше. На то, чтобы мазать себя там разными кремами, тратьте меньше. На всякие солярии и массажи тратьте меньше. Вообще не тратьте на это. Вообще пусть они все плачут. вся эта индустрия как бы, обслуживания смертного телесея. Пусть плачут сегодня, потому что нужно тратить на них ноль. Все остальное бедным и на фронт. И в храм Божий ходите, пока вас не взяли враги наши за самый шиворот. Тогда вам будет не весело. Всем все понятно? Вперед. Аминь. Аминь? Не аминь. Тогда в камин. Всех, кто не аминулся. Что вы думаете о происшедшем теракте в Крокус-Сити, Холли? От Великий пост, перні ліпоста, вілік Вели... п'ятниця ані там, чим займалися то вот Бог їх покарав. Будь ласка, чергове свідчення. Воно ж того, Кириловська паства розіває пасті, вовсе не на то, що в Біблії написано: Знаєте, Рига виновата, або Вільнюс, або Талін. При чому, та ні при чому, але думальна залу за стекла давно слиною. Тому отак цього разу в Естонії закликали заборонити Рашен ПЦ. Дивіться, що з того вийшло. Когда подсвинки из Трибалтийских в Эмиратов пытаются заявить, что РПЦ – это террористическая организация, то, как правильно написал у себя в телеграм-канале мой друг Влад Лобаев, он сказал, «Вы вообще понимаете, что вы несете? Вы понимаете, кто вообще возглавляет церковь? Вы вообще о чем? Вы же чистые сатанисты. Вы просто не понимаете, что, вы какие слова произносите. При цьому цей розкул наростає. А яка така організація ваша РПЦ? РПЦ це це ОЦ. оце. Оце рясоносців з гнилим нутром, які коригували вогонь по своїх же прихожанах. І живий вічно. А тому ідіть сміло виконуй свій воїнський обов'язок. Та якщо ви життя своє положили за родину, за други своя, як говорить священне писання, что вы будете вместе с Богом в Его царстве, в Его славе, в Его вечной жизни. И да, и кто же вообще возглавляет церковь? Гундяев. Гундяев, у вас ряса отклеилась и борода, да-да-да. Владимир Михайлович Гундяев, он же монсеньор Кирилл, агент КГБ в Женеве в 70-х. Вы же это знаете, правда? И что основной позывной у него Михайлов, и что завербован он след лет З юношества тоже, ибо как он в обход всех канонов так быстро по Поповской лестнице взлетел? А в 27, на секундочку очолив Ленінградську духовну академію. Ну може ж світило наукове? Може, але жодної наукової роботи світило ректор не мав. І вони це теж знають. Але або старанно змушують себе забувати, щоб руки тому цілувати, або їм витирають пам'ять регулярно. Бо инакше пояснити годі, як це так, що головний поп живе м'яко, кажучи, не так, як сповідує. Чем больше человек создает своего всемогущества, тем меньше он оставляет место Богу в своей жизни. И в самом деле, ну зачем верить Бога и в его в милость, если у тебя огромные щита в банке, если весь мир у твоих ног, если ты можешь сделать все, что ты хочешь делать, зачем верить в Бога, если у тебя могущественные силы, в том числе и военные, способные подчинить себе весь мир? А он что? А ничего, квартира на 140 квадрате у Москвы в самисенькому центре, пьячьи меньше резиденции, еще одну будуют в Галанджику для отпусков. А официально в Переделкино, под Москвой. Три поверха, два с половиной гектара, купа, будивель, ставок, мебли из Италии. Ну а что? Око тишитесь має, а не оце это ваше обшарпане буття російське. Прямо вы в этом гараже живете? Да. Нет, правда? Там... Да. А там спите тоже. Та Ничего себе. И как он тут живется? Ну вот, живем. Когда вдруг немцы говорят, а мы против России, им не нравятся наши европейские ценности, потому что они смеют заявлять о христианских ценностях. Ну ж вау. То есть теперь Германия впрямую заявляет об отказе от своих христианских традиций. Параллельно с этим феноменальные двойные стандарты. Действительно, двойные. Вот яхтенные поплавушки Кирилла, папа, который совсем иное. Тройной, тройной стандарт. Яхтаж в Кириллое, палада называется. В девятнадцатом году каких-то полуголых людей на ней видели. И вот бачте пани в купальнику. Ну, так это либо монашка, либо рьяная прихожанка. Она исповедь пришла и... оголила душу, так сказати. Агаліла справді Орска, того, Таво ж Дам Дамби миші, вот это вот все. Так от меру Сарока или мышь на хвасті принісла, що валіть прийшла пора. І він підготувався, евакуював родину в Дубай. Красавчик, за місяць до потопу. Ой, невдобно. Кому йому? Та ладно, це вже друга квартира закордонна на 33 мільйони рублів. Обидві потягнуть совпадіння, не думаю. А що? не винувати я, ані самі прийшли, ушли і уїхали. И да, в этих ваших Дубаях жизнь не мед. Страдают там дети ейные, а вы тут! Я горжусь, что мои дети всего добиваются сами. Мой сын закончил высшее учебное заведение с отличием. По специальности инженер-геолог очень около 10 лет работал на Сахалине в тяжелейших условиях. А сейчас с семьей. Уехал на работу, куда его пригласили, в Саудовскую Аравию. Там, кстати, тоже не мед, там очень жарко и очень сложный климат. И он сейчас там работает. Я горжусь тем, что мои дети всего добиваются сами. И я этого, кстати, ни от кого не скрывал. И они не одни этого персонажа, помните? Не пора ли нам менять доктрину применения ядерного оружия в сторону понижения ядерного порога? и идти, конечно, твердо, но достаточно быстро по лестнице эскалации сдерживания, отрезвления наших партнеров. Они обнаглели. На секундочку, в дядька две квартиры в Европе, Берлине и Венеции, Соловьев теж показово не сумует за вилами на итальянском узбережье кому? Кому ты заливаешь? Очень тяжело жить, не будучи раз в год в Париж, раз в год на вас берегу. берегу, да и нам тяжело. В общем, то да, но ми крепимся. Можно, например, пойти моїм путем Пляжи Ирана да. ірани і Кореи корії ждут вас. Да. Кріплений или скрипівшийся соловів скрип на скрипку держит в зубах. Чи де він і чим її тримає? Між чим затиснув? Бо самий ледь не реготнув, коли побачив діва дівне, чудо чудне ікона з защиту. Когда наши священнослужители облетели с иконой Пресвятой Богородицы нашу землю, вода стала тоже постепенно уменьшаться. Все это показывает нам, что Господь нас слышит и ждет от нас нашей молитвы и наших добрых дел. Такое дело, что как облетели, так и вода поднялась еще на метр. Мне кажется, что это не так працювати мая. Коль папы не сумели, вызывайте Катю Лель. А она же выклыча. Кого она там выкликает? Пиу-пиу-пиу, Сириус, пиу, чи шо? Не нужно бояться, потому что те, с кем я общаюсь, они добрые. За да, 200 цивилизаций. И э, все разные, по-разному. Если это плеядеянцы, плеяда, это очень красивые, высокие люди. Люди с красивыми светлыми волосами, с голубыми глазами. Если это артурянцы, они голубого цвета тела. Если это серые, как говорят, они не очень светлые, это небольшого роста и с большими головами. Диагноз в соседней палате у Соловьева. Ночь была неспокойная. Не всегда мы чувствуем вот эту ткань времени, а звоночки, оказывается, были. И ткань эта саваном зовется, погребальным. Серьезно.